Сверху расположена большая стальная пластина с перфорацией, через которую выходит горячий воздух. Также через конструктивный зазор по периметру печи в верхней части, опять же, выходит горячий воздух тоже. Холодный воздух забирается снизу через похожую технологический зазор похожий. Сверху же расположен патрубок диаметром 150 мм. Подключение у него по маме, то есть труба вставляется в него внутрь. При необходимости и желании печь можно подключить через заднюю стенку. Для этого сделан специальный вырез лазером на заднем кожухе. Мы его вырезаем и меняем патрубок и заглушку местами. А в верхнюю часть у нас ложится специально декоративная заглушка, чтобы в верхней панели не осталось отверстия большого под дымоход.